Ну что, друзья, всем привет! Сегодня выехал катануть. Наконец-то теперь меня хорошо слышно. Вот. Сейчас еду на место, где мы договаривались встретиться с другом. Немножко опаздываю. На 1 минуту. Поэтому ничего, нормально. Где-то он должен тут стоять. Сейчас тут по райончику погоняем, покатаем. Где-то он должен быть здесь. Я его пока не вижу. А вот и он. Что вот она, приятная дорога. Максималка. Я понимаю, но сейчас, как вы проедете, если там, блин, машинки? Так там дорога. Ты не видишь, что люди едут, эй? Да там все понятно, там женщина за рулем. Бабы хули. Слышишь? Нет, не слышит. Ну ладно. Дорога мокрая, блядь, опасно. Немножечко позакладывать можно.
едет и стреляет. Это реально. Сейчас я попробую ближе подъехать, если вы услышите. Блядь, кайф. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А вот и ДТП. Аккуратнее. Ебать, нихуя себе. Охуеть. Охуеть. Стреляет, господи! Немножко почудили. Ну что, ребята, видосик подходит уже к концу. Покатались мы с Димасиком. Вот, надеюсь, вам понравилось. Ставьте лайк, подписочку обязательно. И ждите выпуска следующего. Всем пока-пока.